Чуваки, для вас есть страшно интересные новости. На тесте дроп уже проходит ивент Хэллоуина, и тебя ждет не один подарок. Переходи по ссылке в описании, крути колесо и получай свой бонус. Допустим, 500 рублей на баланс. Или случайный скин до 1000 рублей. А с промокодом, который ты видишь на экране, ты сможешь закрутить колесо бесплатно еще разок, а также получить плюс 15% к пополнению баланса и халявный кейс. Ну и это еще не все. Угадывай свой приз за тесте коины в тыквенных кейсах и забирай его. Заходи, если не боишься горы призов. С днем рождения. We're at the start of something big. You think? Morello tried to kill the Don. Not Tommy, not Paul. Hey, you're needed up the stairs. I'll go straight up. It's war, Tom. From today we are at war. At war. Чё скажешь? Чё? Hey, it true that Don slipped Carlo the bump? Not you? Ну, что я его убил. Wasn't pretty. Still blood in his veins, huh? Я ему выстрелил в затылок, а кровь у него была на уровне груди или живота. Наверное, разработчики не рассчитывали, что кто-то умудрится попасть с первого выстрела в голову. Я сам не рассчитывал, что я смог попасть. Это удивительно. Our guys in place. Good. We're finally going after him. Soon. But first we have to soften him up. Morell's got the cops, the politicians, and even some judges in his pocket. We can't afford to bite them all off. So we need to scare them into abandoning Morell's sinking ship. We bump off the right engine. The rest are going to realize sticking with Morello ain't too good for their health. First in line for the pine box is this asshole, Galati. The counts are still seeing red over his dead kid, so he's never going to turn on Morello. Christ, that guy's been giving us fits since 32. Let me take care of him, boss. Why do you think you're here? Then he's got it all figured out. The counselor is celebrating his birthday with a big shindig on a steamboat. He's pulling out all the stops. Booze, broads, fireworks. He's even giving a speech to the press. What kind of security? Just the normal detail, a few guys with Roscoes. None of the other fellas are gonna do dick to protect that piece of shit. Okay. Только не говорите мне, что там будет человек 20. Slow down, Junior. Galati's corrupt, but he ain't stupid. His crew be searching everyone who comes on board, so you can't be careful. Ну что еще? Сайн, я Аргачин. Испытаю судьбу с первым боем. Даю возможность пройти полноценный забакалавр и самозванка. Будь позовет тебя. When you get on deck, you make for the head. We got a janitor on the take, and he's planted a revolver in the bathroom. And then you just cool your heels. Mingle. Try not to look like a hatchet man until Galati makes his appearance. You wait for that bastard to start his speech, and only then do you put one between his eyes. We want it done in public to get people talking. Sure. But you got a plan for getting back to shore? Sam and Paul are down the docks working on that. You meet up with him there. Now fill you in on the rest of the что, плавать в игре нельзя? Okay. The lot is done, boss. You won't have to worry about him after tonight. I don't doubt it, Tommy. Buona fortuna, Tom. Сайн, насчет Мора не знаю, что сказать. Ну, у меня пока нету желания даже без стрима играть в Мор. Ну, как-то не хочу пока. Ну, не знаю, что нету интереса. Типа, maybe когда-нибудь снова захочу поиграть, но пока что не хочу. Испытай судьбу с первым Мором. Я думал, выпустили бакалавра и самозванку в этом, ну, в ремастере. В первом Море я играть точно не буду, что издеваешься? Нету пути. Я вижу, как он выглядит ужасно, но это не серьезно. Когда один звезда, то не обязательно уезжает. Роняю кал. Достаточно просто остановиться. К тебе подъедут и просто выпишут штраф. Или ты думаешь, что за превышение скорости тебя посадят? Понимаешь, как к этому додуматься, что я могу остановиться и мне выпишут штраф, если в этой игре нету такого понятия, как деньги? У меня нету инвентаря с деньгами. Откуда я могу знать это? До этого додуматься, ну, опять же, невозможно, наверное. У меня денег нету-то. Как мне выпишут штраф? Где деньги показываются, лол? Они же не показываются нигде. В смысле, какую логику включать, если они не показываются в игре? У меня дохуя денег, но я не могу на них ничего купить. Интересно. Кстати, я оружие не взял. А, мне оружие не надо, я забыл. А, ну ладно, я остановился, давай, выписывай штраф. Жду вас, я законопослушный гражданин. Дико извиняюсь. Я дико извиняюсь.
pull it right there. Да я ж стою, блядь. Get off the motorcycle now. Oh, that's a lot, isn't it? Hey, we got our eyes on you. Так получается, это можно обузить бесконечно. У меня бесконечные. У меня же нету денег. То есть. Значит, они бесконечные, если у меня их нету. То есть я просто время теряю. Если одна звезда. Ну это лишено смысла, мне кажется, данная механика. Потому что нету денег, поэтому она лишена смысла. Привет. Я производитель натуральных продуктов питания. Хочу тебе выслать посылку в дар через нейтральное лицо. Спасибо. Никакой рекламы не нужен. Нет, я не принимаю. Я уже даже сегодня такую фразу сказал. Я. Я не буду принимать еду от незнакомых людей. Типа, ты мне вышлешь продукты питания, я тебя не знаю. Это бред какой-то. Ну, типа. Это реально бред. Как можно принимать еду от незнакомого человека, что я буду ее есть, доверять тебе, что нормальная еда там или что? Ну, и чел, я не такой человек, я не могу так есть еду, когда я не знаю тебя. Это несерьезно. Даже очень глупо, разве нет? Спасибо за донат, но я просто не хочу. У меня есть тикет. Кстати, миссии пошли поинтереснее. Вот вторая миссия тоже вот уже интересная подряд. А куда я в туалет сходил, если я зашел, а там челик валялся на туалете? Я не совсем понял. По-моему, я заходил во вторую кабинку, а не в третью. Короче, ладно. Тут нет. Да, вторая. Это вторая была. Короче, куда... как я в туалет сходил? Вода была спущена. Я не понял. Слушай. Там же челик сидел прямо на туалете. Прочесть. Требования безопасности от Гилотти. Сегодня меня предупредили о вероятности покушения на мою жизнь. На борт допускаются только лица с билетами, у членов экипажа не будет доступа к бару. Экипаж королевы Last Heaven обязан обращать внимание на любое подозрительное поведение. Какой важный. Sure. Then get up on the roof. Wait for Galactus. Я не похож на моряка. Polly's borrowed a speed. Polly's borrowed a speedboat. After the speech, there's fireworks. We'll come soon as we've seen. You better be there on time. А чё, у меня нету никакого удостоверения, меня не будут проверять как моряка? Я просто могу пройти? Вернитесь к Саму. Как мне войти? Следуйте за самым. You better be there on time. Don't worry. It'll go smooth, like eggs and coffee. Good time. The outfit don't get messed up. Попадите на пароход. Оп, спасибо. You the new guy? Christ, you took your time. You think he's gonna pull this off? Мне никак не проверили. Sure as shit gonna kill Galati. Getting off that boat? Well, he's gonna need a guardian angel. You don't need no fucking angel. He's got us looking out for him. Я мог бы убить потом всех на корабле. Всех охранников. Не впервой. Hey, you almost done? Yeah. Was gonna go clean the bathroom. Almost heard done. Some guests complaining. You're volunteering to clean toilets? Whatever. You got a rag there. Check every deck. Наверное, спасите матросов в уборщике. From someplace? Nah, don't think so. I swear I know you. Were you with the union, maybe? Sorry, buddy, I'm from out of town. Лучше не подходить, наверное, к красным типочкам, а то еще узнают кто-нибудь. Это здесь, по идее? Не выше, а здесь. What are you gonna do about it? Well, I'm gonna give you a beat.
Забей его, блин. Ну! Ну! Блин, эти драки здесь это какой-то пиздец. Да сколько можно? Ну просто, блин, одни и те же кнопки нажимаешь. Это что было? Что так долго, блядь? Это тупо просто! Так сложно было постараться сделать нормальные драки? Пиздец какой-то. Зачем вообще в этой игре брать тела? Ни разу не пригодилось. Могу его скинуть туда, в этот прикол? Да, реалистично, согласен. Что это вообще? Я хотел его скинуть туда, в ту крутилку. Where the fuck are you? Чё, нет ствола? Вот сейчас не понял. Там патроны были? Найти место с хорошим обзором. Мы похилиться заранее или нет? Всякий случай оставлю на будущее аптечку. Так, теперь мне явно наверх, потому что место с хорошим обзором не может же быть внизу. Логично. Логично. Что здесь? Какой-то прикол лежит. Эти карточки собираю зачем-то, они мне нужны. Но не планирую их все собрать. Что человека с лицом? Who are you? I'm the... You're not mine. Он его пиздит начал? Опачки. Еще одна аптечка. Удобно. Проебаться невозможно. Сколько у меня патронов? Почему-то место никто не дефает из охранников сверху. Вопрос. Оттуда удобнее всего стрелять. Странно. Hey, John. Hope you're enjoying yourself. As long as the bar stays open, counselor. Good man. Have another for me. Good to see you. Thanks for coming. Такая противная морда у этого гелоти. Мерзкий. Thank you, everyone. Thank you. Дождитесь фейерверка. Окей. So, as you all know, it has been a tough time. 3 years ago, my dear son Billy left us. An innocent pawn in a deadly gang war. A victim of the deceased, that is, organized crime. Since that day, I have lived only to eradicate this disease. Сейчас я тебя искореню. Today is a day for celebration for my 50th. Очищу мир от скверны. For a brighter future, for lost heaven. The criminals will be driven out of town. They'll drown like rats in the water. Thank you. Thank you, everyone. And now for the fireworks, huh? Фейерверк? Где? Fireworks? Где? Не вижу, не чувствую. Опачки! Что дальше? Бегите к моторной лодке, а где она? Куда бежать? Откуда не знаю, откуда я стрелял? Как они так поняли быстро? Это невозможно. Меня убили? Ну это, кстати, не очень реалистично. Как понять за 5 секунд, откуда стреляли после того выстрела в голову, когда я высунулся на 2 секунды? Вау, вот это скрипты жестко. Задушили.
Ну, я не рассчитывал, что меня так быстро убьют, потому что я не думал, что меня так сильно скрипты задушат. Я, конечно же, рассчитывал на реалистичность, но это невозможно. Люди так быстро не могут раздуплиться и понять, где чел, откуда он стрелял. Это так быстро не может быть все. Просто вылетели со всех сторон, они сразу начали стрелять сюда прямо. Я высунулся на 1.5 секунды, сделал выстрел в голову и все. Ну... Где тот чел? Использую, что ли, аптечку, все равно потом ее не смогу использовать. Я отсюда ухожу. Оружие есть? Никуда. Вот его. И сюда. И сюда. Блять. Да попади же, сука! Я умру сейчас! Оно не попадает вообще! Аптечку бы! Ай-яй-яй, 4 патрика. Блять, аптечка. Living on the edge. А где аптечка? Где дочепал тут аптечка? Тут есть враги? Блять. Это чел? Где мой пистолет? Wait, what? But wait a minute! Мне нужен мой ствол! Я не хочу! Блять! Почему я беру дробовик? Я хочу взять пистолет и дробовик! Прикиньте, жопа горит! Прикиньте, жопа горит! Печет! Да что за хуета, блядь? Ну как управлять героем? Как спрятаться за маленькую коробку? Это непросто. А мне надо было туда бежать? Я убил рандомного чела? Ну что ж, бывает. О, это было неожиданно. С дробаша тот чел меня убил, которого я подбирал дробовик. Я не понял, почему нельзя подобрать дробовик плюс пистолет? Это загадка. Не то чтобы это сложно, просто терпения не хватает. Я не ждал, что челик так быстро выстрелит. Не, ну хорошо, что хотя бы эти миссии не супер легкие, там мне нужно пострелять кучу народу. Хоть что-то нужно делать. Чё загрузка такая долгая? Блять! О, я не ожидал этого. Почему-то я забыл об этом. Блять, ну петух!
Этот петух с дробовиком жестко катает. Блять. Это, вот это конкретно именно этот чел почему-то быстрее, чем другие боты стреляет. Он быстрее всех стреляет, быстрее всех в игре, наверное, даже. О! В смысле, кто меня видит? Изи! Днем рождения. Ну, а кто его знает? Может быть, смерть в какой-то степени это и рождение? Чел на спокойничах. Мэби, не надо! По-моему, это был не лак, это был скилл. Чел на скилле размотал тебя. Yes, it could be worse, huh? We could be peeling you off the front of the train. He just got a good break, is all. Sergio Morello's always been lucky. He was born with more brains than his brother, that's for sure. We'll get him, boss. No, you tore off this job. You're broken mirrors on this one. We'll let the guy who killed Galati take a crack. Tommy here's got all the politicians scared. Maybe he can put Sergio in the ground. What do I need to know about this guy? Besides, he's got a lucky rabbit's foot up his ass. Sergio is Morello's top earner. He controls the unions, which means he controls the docks and attacks everything that's imported into the city. We kill him, and a big part of Morello's income will be wiped out. Any ideas on how to get to him? I don't want to end up in a tree like these two. You're going to scatter his ashes. It's a custom job. Attach it to the starter under his car. He'll be a human torch as soon as he turns the key. It's safe to carry. Yeah, just don't drop it. Shake it, smoke near it. Yeah, it's safe. Boom! Get it done, Tommy. For all our guys Morello's killed. And for all the money he's taken out of our pockets. I'll take care of it, boss. А кого он убил из тех, на кого мне не все равно? For all our guys. За наших ботов. Поквитайся за наших ботов. There's no way they'd come here. If Morello wakes up one morning and wants to come... Morello wakes up one morning and wants to come heavy, he'll come heavy. Nah, now you won't. It's gut. This is all of Little Italy burn. Почему я не взял пушек? Мне стоило взять пушки в этот раз. Ножом нужно ударить 50 раз, кулаками раз 20. Нож хуже кулаков примерно в 2,5 раза. Бак, бак, поменяй управление, бак! Найс, игра, в которой нужно управление менять, чтобы работало что-то. Эй, принись! Наблюдайте из телефонной будки. Ребята, отсюда выйти. Ребята, отсюда выйти. Опачки. Я просто ходил здесь. Так, теперь мне нужно срочно позвонить. Сейчас перезвоню, guys, sorry.
How you doing? Здорово. How you doing? Yeah, I'll be home before supper. Hey, you want to go dancing this weekend? Maybe drop the kid off at your pop's place. Идет его? Хуй идет его? Хуй его? О, Christ. Hey, stop! No! Не пойдет. No. А где труп делся? Теперь же из этого могут его семью атаковать, разве нет? Не совсем. Sam and Paulie have found him. He's in Georgie's restaurant across town. You need to get over there fast. Okay. Ну, мы сейчас перезвонят, что его жена подорвалась. Я не успею, наверное. Ну садись, не тупи! Да. Да что ж ты будешь делать? Ты можешь сесть мотоцикл? А я тут ни при чем! А я тут ни при чем! Ебало кирпичом! А я тут ни при чем! Он говорил, I had a wife and daughter. I had a wife and daughter. То есть из этого случая ему сольют жену и дочку или что? Чешо? Чида? Опачки. You okay? Наконец-то мы Томигана взяли, в кои-то веки. Things went south. We could draw about it later. Right now we gotta get that bastard. Let's go. Надеюсь, мы не будем как дауны стрелять через окна, а зайдем вовнутрь и убедимся, что мы делаем. What the hell? We got a message from Mr. Salieri. No! Kill these clowns! Поле хотел на похуй официантку слить. Нет времени, надо бежать. А, блять, да эти ебаные кемперы с дробовиками, бля. Какой-то жирнич вышел, который затанковал мои пули и меня слил, ваншотнул. Тупо чел кемпит с дробашами за углом. Почему они в меня стреляют, блядь? Не стреляй! Аптечка есть? Ой-ой-ой. Я почти умер. Рашить не получилось. Get me out of here. Я хп нету. Как он... он не может отсюда уехать. Мы вплотную к нему стоим. Стекла не пробиваются. Супер бронированные стекла. Мы ни разу не попали. Что это такое? Три чела с Томигана стреляют на расстоянии 8 метров. Буквально 6 метров, 7 метров. Там буквально 3 пули попало по стеклу и даже не пробило. Да что за стыд? Даже у моих челиков машина быстрее. Почему в этой игре стабильно у других челов быстрее машины? Ну, vehicle. Транспортное средство. Меня сейчас он убьет. Как не... Что я должен сделать? Ну что еще? Что должен сделать? Я просто еду на него, блять! Здорово, папич. Устроился на завод, теперь могу тебе задонатить. Спасибо за стримы. Здоровья и удачи тебе. Подождите, в чем прикол? Короче, у меня задача ехать за ним, а я еду без оружия, без хп, и меня расстреливают 100 мегана, блять, как дауна. Найс квест. Здорово, папич. Устроился на завод, теперь могу задонатить. Спасибо за стримы, здоровья и удачи тебе. Тебе тоже. Спасибо за 300. Легчайший 300, 300, 300, 300. Он стреляет по мне, блядь, что я могу сделать? Что я могу сделать? Мои действия, ну, бля! Ну, я не могу не стрелять, у меня нету хитпоинтов. Что я должен сделать?
Вот тут сложно, наверное. Попробуй додумайся. Ехать, пока не начнется катсцена какая-то. Скорее всего, так. Но чисто по логике подобных игр. Ждать катсцену. Вот так-то лучше. Неправильно сравнивать эту игру с АА-проектами от Rockstar. Этот игрок для фанатов... О, катсцена! Я так и знал, спасительная катсцена! Можно осуждать этот игрок. Вот она, спасительная катсцена, лол! Вот она, гайс. Я этого и ждал, бля. Сука! Ну что еще? Ой, это релоудинг. Чёрт, так поступили хреново. Европейские бабки не мёртвы. Поимели совсем не по-детски. А вот что, она что? Моя жавца-синя. Я скулю, как побитая псиня. Что? Неправильно сравнивать эту игру с АА-проектами от Rockstar. Это трибют для фаната первой части, пускай сделанная на коленке. Можно осуждать их за попытку нажиться на ностальгии, но сделали Макс. Да я не говорю, что это прям какой-то хуёвый ремастер. В целом, игра, ну, как бы... Это неплохая игра, я не говорю, что она плохая, я не говорю, что плохой ремастер, просто в целом, ну, как бы, это примерно то, что я думал. Даже чуть лучше оказалось. Просто, вы это выставляете, блядь, постоянно все игры, которые вы мне просите поиграть, вы их выставляете шедеврами. Но это даже близко не шедевр, даже близко, блядь! И это объективно! Потому что, блядь, ну я много игр переиграл в жизни, и я знаю, что такое шедевры. Я горю, жопа горит! Пиздец. Ну что еще? Возьми аптечку. Кто? В самом начале перестрелки в соседней пристройке, иначе заебешься. Оценение. Найс подсказки. Да почему просто, ну, блядь, игра меня наебывает? Я винтовку брал, почему мне томиган дают здесь? Я не хочу с томиганом играть тут. Не буду брать аптечку, это подсказки, так нечестно. Как они живут, блядь, эти твари? Как он же, блядь, расстрелял их вплотную? Да ёбаный стыд! Да хватит доджить мои выстрелы! Блядь. Ебаный рот. Ой-ой-ой, блядь! Ой-ой-ой! О? What the hell? Ты, блядь. Есть винтовка у кого-то? Тут бочка была все это время. С того убегает на открытую местность. Хорошая история. Найс, стрелять не дают. Бля. Я вам что, аимбот? Чел далеко с томиганом. Не надо! Аптечка рядом. Бля. Да, да, да! Ну сучий потрох! Блять. Блять. Я так умирал. Да.
Ха-ха, Томми Ган. Игра сломанная. У меня был двухстволка. Что? Двухстволка? Что? Я не понимаю. Я не могу подобрать оружие, которое я хочу, вместо которого я хочу. Не попадает. Достойно. Ой, все, пиздец. Я умер. Да вот же голова, ёбаный! Я в голову стрелял, я видел. Сука! Да и почему ты не могу войти? Там аптечка есть, блядь! Дверь не открывается! Там аптечка внутри. Дверь закрыта! Дверь закрыта! I see him! Он просто идет на меня. Дайте аптечку заберу. Я видел тут аптечку. Где она? Опачки! Как же было бы проще, если бы это сразу увидел. Почему я не могу поменять Томми Ган на любое другое оружие? А, бля, та за что? Мне нужно пистолет поменять теперь вот, ну, на дробовик или... Нет, Томми Ган. Винтовка моя бета. Дробовик. Дробовик у меня теперь... Что за хуйта? Что происходит? Как поменять... Типа, я обязан иметь пистолет плюс... What the hell? Ладно. Ладно. Прохладно. Но при этом я мог иметь двухстволку и винтовку. Ой, что я сделаю? Эй! Эй! Получи. Да... Вы проигрываете. Что такое? Я взорвал бочку. Эй, найс, меня прошили. Блять! Че меня прошивает? Не попало, блять! Тут конченый. Меня чел прошел. Тяжко. Ну вот это вот чуть-чуть сложнее, чем остальные перестрелки в игре. Чуть-чуть сложнее. Но на самом деле это тоже не сложно. Просто... Просто 90. Ну вот смотрите на этот Томми Ган. Он не попадает в голову. Да, блять, еще текстуры эти ебаные. Голова виднеется, но попасть невозможно. Потому что, типа, челик за укрытием. Странно. Making a move. Сделал мув, блядь, долбоёб. Молотого это в голос, конечно. Смотрите, как он его кидает. Это такой... Как он... Как в него попасть? Оно не попадает. Я не понимаю. Сверху? Где? Оно не попадает! Ты целишься в меня? О нем... Что? What the hell? What the hell? Блять, да чел сидит, сука. Как? Я ебал! Вот.
этого, блядь. Я не вижу! Я не вижу никого! Блять, он убежал. Это был главный босс. У тебя есть винтовка? О, вот винтовка. Снайперская винтовка. И патронов нету толком. А! What the hell? Как пригнуться? Ай! Ай-яй-яй! Да! Больно! Сердце! Сердце! Точность Томмигана меня поражает. Она поражает мое воображение. Пиздец. Где дэмэдж? Сука, живешь еще или что? Ай! Гнида! Блять, ой, блять, беги! Он не хотел бежать. Это я не виноват. Я нажал типа бежать, зажал кнопку бежать, он не бежал. Типа дебил не бежит, не хочет бежать. Ну что еще? Дегенерат, сука. Здорово. Немного о помойке. Напомни, плиз, как ты относился к герою Арк Варден. Я помню, ты не играл на нем, но понимание игры было на высоком уровне. Что вообще мог бы сказать об этом герое? Герой для задротов, чтобы сплитпушить, заебывать и сноуболить. Сначала сноуболишь, потом сплитпушишь, заебываешь. Без сноубола он был всегда хуёвый, помню, если не засноуболил. Бочку взрывать бесполезно, она ничего не делает. Сука, там снайпер меня душит до сих пор. Ауч! Бля. Да я не понимаю этого Томмигана! Не может быть такой хуевой точности. Он умер? Блять, этот чел! Я его убил? Пиздец какой-то.
Я забираю снайперку, меня челы убивают. Тут есть аптечка? Есть патроны, вижу. Бля, если бы я забрал снайперку, я мог бы забрать патроны здесь. О, аптечку вижу. Где аптечка? Она здесь, но не здесь. Она прямо передо мной, но ее нету. Ты... Я не... Блять, где аптечка? Она же прямо передо мной, но ее нету. Она на втором этаже? Вот. Прикиньте, аптечка на карте, но ее нету. Она невидимая. Бля, no way. He's here. He's coming after me. What? What the hell? What was that? Got him. Почему я получил, попасть не могу с такого же расстояния? Я не понимаю, это конченая хуйня, блядь. Я попал в голову с первого выстрела челу на таком же расстоянии, а тому не могу попасть в голову на таком же расстоянии. Как это работает? Там специально сделали челику на вышке неуязвимость. А зачем? Это нормально? Ему сделали неуязвимость. Это доказано уже только что было. Я доказал. Что, блядь? Туда. Ой, блядь. Ну что еще? Кстати, заметил, эта миссия сложнее, чем Крис из Dark Souls. Это все за снайпера. Снайпера сделали читерским. Видите, она не попадает. Но при этом с такого же расстояния могу попасть здесь. Они снайпера сделали читерским, это неправильно. Она не попадает в голову, они ему голову сделали неуязвимой почему-то. Странно. Я стреляю в голову, он попадает в руку или там хуй знает куда. Видите? Какая-то хуйня. Очень... Зачем так делать? Мне надо забрать его снайперку, но как это сделать? Да бегает! У меня герой не бегает. У меня герой дебил. Где? Прямо здесь где-то есть чел. Заходи. Я жду тебя, сынок. Блять. Ой-ой-ой, плохо дело. Чел рашит. Аптечка прямо здесь где-то. Сгорел на работе. Пока патроны брать не буду, пока я не возьму снайперку. Где аптечка? Она прямо здесь, блядь, жопа горит сильно же. Она же здесь.
Вот же аптечка, вот же она на карте. Зачем меня разводить? Меня наебывают. Мне наебывают аптечку. What the hell? Что делать? Аптечки нет. Меня наебали. Меня объебали на аптечку. Где аптечка? Не объебывают? Вот аптечка. Еще одна. Педрила. Так, теперь нужно забрать. Этот автомат бесполезный. Этот автомат бесполезный. Где моя винтовка? И пополни патроны. Отдай. Где винтовка? Ты не перезаряжаешься, долбоёб? Спускайся. Быстрее спускайся. Где аптечка? Она тут есть где-то. Меня объёбывают на аптечку. А, вот она. Опачки! Другое дело, сейчас поговорим. У меня 5 снайперок есть. А, даже 15. У меня 15 снайперок. Теперь я сейчас разберусь на изичах. Сейчас не почувствую. Что ты делаешь? Серьезно? Пидорасики. Куда мне бежать? Морелло здесь спрятался? Че? Смотрите будку стрелочника. Что? Пробью что-то. Fuck, fuck, what happened? Some kind of fucking train? Чела? Где? О? Толку ноль. Тебя никого не убьет? Блять. Гандоны, сука. Тут нельзя спрятаться за кавер? Оу. Блять. Блять.
Я не могу спрятаться за каверидж. For Christ's sake! Не поможет никто. Он здесь за бочкой? Не, он за ящиком. Рип. Аптечка! Это ты, Морелло? Next headshot будет, если бы я знал, что это ты сразу. А, это не Морелло, в смысле, это его помощник, имею в виду. Ты готов? Сынище. Тут много бочек. Тут бочки же эти крятые. Мы сейчас подорвемся. Да достань винтовку, алё. What did I tell you? No one can touch me. Он его сожжёт. You ain't that lucky, bastard. Wait. No! Фух, еле прошел. Я слишком спешу, как обычно. Это было не настолько сложно. Единственное, что было реально сложно, потому что разработчики как-то забустили снайпера. Снайпер на крыше — это реально сложная хуйня. Он тебе постоянно мешает остальных убивать, а сам он неуязвим практически. Привет, дорогой зритель. Подпишись на канал, чтобы не пропустить следующие ролики. Ставь палец вверх, если тебе понравилось видео. Спасибо за просмотр и держи твикс с хлебом и грейпфрутовый сок.